Народ, всем привет! Сегодня у меня офигенный праздник. В общем, мечта идиота сбылась, скажем так. Купил я себе лодочку, вот такую вот, Хантер называется, и моторчик. Офигенский моторчик должен быть. Значит, у него 2,5 лошади всего, правда. Вот, но это Suzuki фирма. В общем, четырехтактный мотор лодочный Suzuki. Вот давайте, вот первый раз открываю при вас. Скотч только разрезал. Посмотрим, что входит в комплектацию данного движка. Так, вот так это все выглядит. Прикрыто пенопластом. Так. Сам движочек. Вот такой вот красавец. Движок четырехтактный. Винт у него алюминиевый. Так, вот значит, что с ним идет. Давайте посмотрим. Здесь инструкция и комплект инструментов. Вот такая вот толстая инструкция по эксплуатации. Так, русский язык здесь. Вот он и есть. Все, все окей. Так, это что у нас? Это что у нас? Это непонятно что. Ну ладно, давайте посмотрим, какие инструменты с ним идут. Так. Вот такие вот пассатижики. Маленькие. Отверточка. Она получается универсальная. Шлиц и крест. Так, это, я так понимаю, свечной ключ. Так, нет. Вот свечной ключ большой. Это головка. Какая-то веревка. Так, и где-то еще должен быть у меня здесь оранжевый страховочный, как он называется, страховочная херня. Так. Я ее не наблюдаю. Страховочную чеку эти говнюки в магазине мне забыли положить. Сейчас позвонил в магазин. Да, она у них лежит. Так что придется ехать забирать ее. Вот, ничего страшного. Сейчас съезжу, заберу. Короче, вот такой двигатель. И такие вот зажимы здесь идут на транец. Вот. Сейчас, значит, сделаю станину, чтобы его закрепить, чтобы нормально он хранился у меня вот в таком вот положении. Сниму капот и покажу, что внутри. Сделал я станину под двигатель из дерева. Вот такая вот станина получилась, видите. Буквально за час, наверное, сколотил. Ну, не за час, может даже поменьше, минут за 50. Станина, в принципе, надежная, хоть и из дерева. Движок легкий, что-то килограмм, по-моему, 13. Так что эта станина, в принципе, вполне его выдержит. Так, ну давайте вскроем капот. Самое интересное. Здесь такие вот резиновые фиксаторы. Так. Вскрываем. О. Так. Тут не дает вот этот веревочка, видите, не дает. О, все. Вот такой вот движок. Так, сейчас включу подсветку, наверное. Так, вот. Смотрите, какая красотень. Абсолютно новый движочек. Все в краске. Пломбочки заводские. Свеча. Вот такая вот свечка. Вот это вот клапанная крышка. На 4 болтах держится. Так, ладно, подсвечник оденем. Так. Карбюратор. Вот он, видите. Воздухозаборник. Кстати, я так понимаю, здесь нету фильтра воздушного. Тут такая сеточка на воздухозаборнике. Бачок пластиковый.
А бачок здесь на литр. Ну как, цепочки. Бачок чистый. Бензином не пахнет вроде. Бензин там ни разу не был. Все в смазке. Это подсос для запуска на холодную. Вот здесь такой привод идет на карбюратор от подсоса. Так это все работает. Так, что здесь еще, что я вам не показал? Вот, в общем, здесь еще есть краник открывать для подачи топлива от бака в карбюратор. Скорость нейтральная и нейтральная скорость и скорость. Здесь одна только скорость. Шильдик. Видимо, о необходимости перед запуском обязательно, чтобы залили масло. Такие вот шильдики здесь. Кстати, движок 2018 года выпуска. Свежий очень, вот видите. 2018. Так, ну что еще интересного? А, вот это вот заливная пробка для масла в двигатель. Давайте откроем, посмотрим, что там. Масла там нету. А, ну вот видно, там масло заливалось. Видимо, для какого-то пробного запуска на заводе. Масло там есть, но его мало. Кстати, давайте покажу вам окошечко для контроля уровня масла. Где-то оно здесь. Так, нет, оно здесь. А, ну вот же оно. Вот получается две риски, нижняя и верхняя. Масло должно быть между рисками. Движок я обслужил. Залил масло в двигатель и залил масло в редуктор. Вот сюда вот. Ну, в принципе, я его не залил, а долил, потому что масло здесь было. Ну, в общем, я открутил этот винтик сначала для контроля уровня масла. Масло там не увидел. Затем открутил нижний винтик, масло полилось. Я понял, что оно там есть. Значит, закрутил этот винтик и через это отверстие долил с помощью шприца трансмиссионное масло. Кстати, давайте покажу вам масло. Вот такое масло. Трансмиссионное и моторное. Масло я долил, получается, до нижней части вот этого отверстия. То есть, когда откручиваешь винтик, уровень масла должен визуально наблюдаться через это отверстие. Ну вот такой вот, в общем, офигенский движочек. Завтра поеду его обкатывать. Возможно, сниму видео тоже. Первый пуск и процесс обкатки. Хочу еще сказать пару слов о транспортировке этого двигателя. В общем, согласно инструкции, на данный двигатель транспортировать его необходимо либо вот в таком вот, получается, стоячем положении, либо лежа на румпеле. Вот. Но, значит, до покупки этого двигателя я прочитал кучу отзывов по этому движку, кучу, значит, всяких комментариев и так далее. И выяснил то, что если перевозить этот движок по правилам, то есть по правилам во втором варианте, лежа на румпеле, то частенько у людей бывает такая ситуация, что масло попадает в цилиндр, и при первом запуске двигателя после транспортировки двигатель сильно дымит, либо даже вообще не заводится, и людям приходится выкручивать эту свечку, чтобы убрать с цилиндра масло. Также масло попадает в карбюратор и на выпуск попадает. В общем, я считаю, что в инструкции написали неправильно. На румпеле, лежа на румпеле, его перевозить не стоит. Потому что, вот посмотрите сами на конструкцию этого движка. Если положим на румпель, вот смотрите вид сверху, цилиндр, видите, будет у нас находиться в нижней части двигателя. То есть все масло в картере, оно, естественно, попадет в цилиндр. Тут, блин, другого не дано. Тут попадет оно по-любому. Поэтому перевозить, я считаю, надо этот движок либо в таком положении, что довольно-таки проблематично, потому что, видите, как его зафиксировать в багажнике. Либо перевозить я все-таки считаю, сейчас покажу как. Короче, вот таким вот образом. Вот на лодке он вот так вот может закидываться. Вот так вот он может запрокидываться на лодке. Да, он не используется. Вот. И вот в таком положении получается, что у нас цилиндр будет находиться в верхней точке. И масло туда никак просто не попадет. Вот видите, цилиндр у нас сейчас здесь. Головка цилиндров, головка, как она называется, клапанная крышка, точнее, она будет вверху. То есть все масло внизу, цилиндр вверху. Масло туда никак не попадет.
Вот, поэтому как-то, я думаю, надо будет в дальнейшем какое-то изобрести приспособление для перевозки именно в таком положении. Какие-то, может, я не знаю, из доски вырезать ложементики, допустим, вот сюда вот и куда-то вот сюда. Короче, что-то надо будет придумать. Даже, может, наверное, как сделать? Просто взять вот такую вот доску, зажать ее, получается, вот как сейчас она у меня зажата. И все, и таким образом, наверное, положить в багажник. Единственное, что, конечно, он может сложиться, если этот рычажок у меня уйдет вверх. Ну, короче, буду что-то думать в дальнейшем. Вот, в общем, следующее видео у меня будет по обкатке этого движка. Ну, я надеюсь, что сниму это видео. Первый запуск, обкатка. Вот, а может, и сниму, не знаю, как получится. В общем, кому было интересно данное видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.